Всем привет! Рада видеть вас на своем канале. Меня зовут Надя. Это канал о вязании, и в этом видео я вам расскажу, как вязать вот такой вот узор. Это опять узор крючком, как спицами, но здесь, видите, есть некоторые элементы, которые напоминают вязание спицами или брioche крючком. Вообще этот узор вяжется, конечно же, вот так, да, поворотными рядами в поперечной технике. Итак, вяжется этот узор крючком, как я уже сказала. Мне прислали фотографию кофточки, не буду вставлять сюда. Кому интересно, зайдите ко мне в Телеграм. И попросили рассказать, как свяжется, разобрать, помочь разобраться в этом узоре, потому что такого узора в свободном доступе нету. Вот если это ваш узор, то не обижайтесь, я его разобрала, и теперь он есть у меня на YouTube. Смотрите, здесь два мотива вот этих вот ажурных, и они связаны чуть-чуть по-разному. Возможно, вы скажете, мы не видим отличий. На самом деле отличие здесь минимально. Вы вот просто сейчас на них посмотрите и напишите в комментариях, какой мотив нравится вам больше. Левый или правый? Потому что прям вот самое минимальное отличие в том, как они вяжутся. Но небольшой такой эффект, небольшая разница в них наблюдается. Вот смотрите, я покрупнее покажу. А потом в конце видео я поясню, в чем было отличие, и вы уже сами для себя выберите способ, которым вы будете вязать узор. И вообще любые ажурные узоры вот такого вида, которые вяжутся в поперечной технике, да, если вы хотите именно сделать ажур. Итак, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и давайте начинать вязание. Для данного узора набираю число петель кратное 6. Я наберу 24 петли. 24. Итак, петли набраны. И первый ряд здесь вот такой вот, да, он будет установочный. Это не ажурный элемент, в раппорт не входит. Это просто ряд из столбиков с накидом. Я начну с волшебного столбика подъемного, да. Можно начинать с 3 воздушных петель, ну, либо как вам нравится, можно с 2, кто как начинает. Итак, вытаскиваю петлю. Итак, делаю виток, вкалываю крючок в перемычку. Вытаскиваю рабочую петлю и виток провязываю один раз вместе и провязываю второй раз вместе. Вот получается волшебный подъемный столбик. Это будет один, в следующую точку. Точно так же в перемычку 2, в следующую точку. Опять в перемычку 3. Работаю так до конца ряда. Здесь всего будет 24 столбика с накидом, включая первый волшебный подъемный. Вот, первый установочный ряд сделан, и дальше перехожу уже к вязанию вот этого самого элемента. Так вот. Смотрите, опять-таки мы будем рассматривать этот элемент как элемент, который вяжется из 2 рядов. Один ряд туда, другой ряд обратно. И вот такие вот укороченные ряды будут составлять каждый из этих рядов. Итак, первый отрезок первого ряда. Воздушная петля подъема, поворот. И здесь вкалываю крючок за обе дужки и делаю 5 соединительных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Первый отрезок на этом готов. То есть каждый раз, когда мы будем цеплять петли установочного ряда, каждый раз я буду вкалывать крючок за 2 дужки, не за одну. Дальше воздушная петля подъема, поворот и в обратную сторону 5 соединительных петель с накидом, но уже за дальнюю дужку. 1, 2, 3, 4, 5. Сделаю поворот. Вот, смотрите, один отрезок прошел туда, другой отрезок прошел обратно. И дальше начинается вот этот ажурный элемент. Сначала лишь его половинка. Итак, вытаскиваю опять рабочую петлю на высоту столбика с накидом, делаю виток крючком и вкалываю крючок в дальнюю полупетлю. Подхватываю рабочую нить и делаю одну петлю. Петлю и виток вместе,
и петлю и виток вместе второй раз. Вот получается первый волшебный подъемный столбик. Дальше воздушная петля. Одну петлю по низу пропускаю, делаю накид на крючке и вкалываю крючок за дальнюю дужку в следующую петлю и делаю полустолбик с накидом. Снова воздушная петля. Одну петлю по низу пропускаю и снова вкалываю крючок за дальнюю полупетлю и делаю соединительную петлю. И вот половиночка листика готова. И дальше, вот, смотрите, я перехожу в нижний ряд и иду в нижний ряд. Как это делается? Сначала делаю сцепку, то есть вкалываю крючок в перемычку вот так. И так как здесь идет установочный ряд, я вкалываю крючок за 2 дольки. Одна соединительная, вторая, третья, четвертая, пятая и шестая. Вот 6 соединительных по низу. И дальше начнется раппорт, который мы будем повторять. Воздушная петля подъема, поворот. И делаю 11 соединительных петель за дальнюю дужку. Раз. Два. С накидом, естественно. 3. 4. 5. Так. 6. 7. 8. 9. 10. И 11, это последняя, она придется в подъемный волшебный столбик. Все верно. Воздушная петля подъема, поворот и дальше ажурный листик. Итак, как он делается? Следующее, во второе звено от крючка. Вкалываю крючок, делаю соединительная петля, воздушная петля, полустолбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, опять столбик с накидом, опять воздушная петля, полустолбик с накидом, воздушная петля и в последнюю точку вот сюда соединительная петля. Вот ажурный листик, такой он длинный получается, он готов. И дальше снова сцепка. Так. И в нижний ряд за 2 дольки. И 6 соединительных петель. Раз, 2, 3, 4, 5 и 6. И вот смотрите, что получается. И на этом на самом деле раппорт, то, что мы будем повторять, готов. Да? 11 петель сюда, листик, 6 петель из нижнего ряда. Снова, да, 11, листик, 6 петель. Давайте довяжу до конца. Воздушная петля подъема, поворот, и здесь 11 соединительных петель с накидом за дальнюю дужку. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Воздушная петля подъема, поворот. Снова листик. Соединительная петля, воздушная петля, полустолбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, полустолбик с накидом, воздушная петля и соединительная петля. И ухожу в нижний ряд опять, да? Делаю сцепку в нижний ряд. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Здесь до края у меня остается еще одна петля. Все верно. Повторим еще раз. Петля подъема, накид на крючке, 11 соединительных петель с накидом за дальнюю дужку. Раз, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 11. Воздушная петля подъема и поворот, и здесь опять листик. Соединительная петля, воздушная, полустолбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля и полустолбик с накидом, воздушная петля и соединительная петля. И дальше опять-таки ухожу в нижний ряд, но здесь будет только одна петля. Да, делаю сцепку и в нижний ряд за 2 дужки. Раз, 2. И одна соединительная петля. Вот, смотрите, ряд почти закончен. Остается сделать завершение ряда. Видите, завершается ряд тоже половинкой листика. То есть он начинался с половинки листика и завершается половинкой листика. Здесь делаю воздушную петлю подъема, поворот и только 6 соединительных петель с накидом. Раз, 2, 3 за дальнюю дужку, естественно, 4, 5, 6. Воздушная петля подъема и поворот. И делаю половинку листика. Соединительная петля, воздушная петля, полустолбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом. Как бы половинка листика сделана, дальше он должен был бы, как и все остальные, да, то есть здесь идет воздушная петля, но мы же не можем закончить ряд воздушной петлей, поэтому сделаю еще один столбик с накидом в самый конец. Вот. Вот так получается. И это был первый ряд. На этом первый ряд закончен. То есть я прошлась от правого края до левого края, и вот он получается один первый ряд. А теперь второй ряд. Воздушная петля подъема, поворот, во второе звено от крючка начинаю делать соединительные столбики с накидом. Их будет 6. Раз, 2, 3, так, 4, 5, 6. Воздушная петля подъема и поворот. И здесь опять половинка листика, точно такая же. Соединительная петля, воздушная петля, полустолбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом и еще один столбик с накидом. Вот так. Вот смотрите, я начала делать второй ряд, и вот этот элемент так. Вот он, вот этот элемент у меня готов. Теперь я должна вот так пройтись соединительными петлями с накидом за дальнюю дужку. Здесь делаю сцепку 2 рядов и дохожу вот до этой ступеньки. Давайте посчитаем, сколько здесь петель будет. Воздушная петля подъема, поворот и вяжу соединительные петли с накидом. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Дохожу до ступеньки. Здесь ступенька двойная, то есть делаю так. Вкалываю крючок в перемычку в ниточку, да, подхватываю 2 нити, делаю накид на крючке и в нижний ряд. Так, нить вывожу, подтягиваю, подтягиваю. Это 7, 8, 9, 10, 11 и 12. И я точно упираюсь в ступеньку предыдущего ряда. Воздушная петля подъема, поворот. И здесь начнется раппорт. Сначала делаю листик, ухожу в нижний ряд. Да, раппорт второго ряда. Листик, соединительная петля, воздушная петля,
полустолбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, опять воздушная петля, опять столбик с накидом, и опять воздушная петля, и опять полустолбик с накидом, воздушная петля и соединительная петля. Видите, до конца ряда остается еще одна петля. Все верно. Воздушная петля подъема, поворот и следующий отрезок. То есть здесь я провязываю все вот эти петли. Это будет 11, и вот до сюда дохожу. Давайте опять посчитаем, сколько здесь будет петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Оказываюсь у первой ступеньки. Точно так же вкалываю крючок в 2 ниточки. Раз, в 2 ниточки, 2. Делаю накид на крючке и ухожу в нижний ряд. Подтягиваю, подтягиваю. Это 12, 13, 14, 15, 16, 17. Вот я оказываюсь у ступеньки предыдущего ряда. То есть здесь у меня 17 соединительных петель с накидом. И вот он раппорт. Воздушная петля подъема, поворот, листик, 17 соединительных петель с накидом. Листик, 17 соединительных петель с накидом. Итак, опять воздушная, соединительная петля, воздушная, полустолбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, так, столбик с накидом, воздушная петля, полустолбик с накидом, воздушная петля и соединительная петля. Воздушная петля подъема, поворот и 17 соединительных петель за дальнюю дужку. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Сцепка. Раз, два, накид на крючке и в нижний ряд. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Воздушная петля подъема и поворот. И снова листик. Соединительная петля, воздушная, полустолбик с накидом, воздушная, столбик с накидом, воздушная, столбик с накидом, снова воздушная, полустолбик с накидом, воздушная и соединительная петля. И дальше мне остается закончить ряд, то есть вот этот элемент еще остается. Здесь. Окончание ряда. Петля подъема, поворот. И сначала вяжу 11 соединительных петель с накидом. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Петлю подъема пока не делаю, да, то есть вот смотрите, доходим до края и дальше половину листика.
Листик начинается у меня обычно, если его половина, то с волшебного подъемного столбика с накидом. То есть вывожу петлю на высоту столбика с накидом, делаю виток и в дальнюю петлю. Вытаскиваю одну петлю, петлю и виток вместе, петлю и виток вместе. Вот получается первый подъемный волшебный столбик с накидом. Воздушный. Дальше полустолбик с накидом, воздушная и соединительная. Воздушная петля подъема, поворот. И заканчиваю этот ряд 5 соединительных петель с накидом за дальнюю дужку. Раз, два, три, 4 и 5. И вот смотрите, фактически сам элемент, сам вот этот ажурный элемент готов. А следующий ряд это обычные соединительные петли. Здесь будет правило такое: вяжу ступеньку, делаю степку, вяжу ступеньку, делаю степку. И всего петель в этом ряду должно быть 24. Это ровно то число, которое я набирала в начале. Итак, воздушная петля подъема, поворот, за дальнюю дужку делаю раз, два, три, 4, 5. Вот она сцепка. Точнее, вот она ступенька, значит, нужно сделать сцепку. 6, 7, 8, 9, 10, 11. И работаю так до конца ряда. Вот я связала, получается, третий ряд, прошлась с правого края к левому и выровняла все ступеньки. И дальше снова ряд из столбиков с накидом. И в четвертом ряду будут одни столбики с накидом. Да, начинаю, как всегда, с волшебного подъемного столбика, вывожу петлю на высоту этого столбика, делаю виток, и здесь буду работать за 2 дольки. Вот так вот вкалываю крючок. Вот, и думаю, вам видно, что я в 2 дольки вколола. Вывожу опять петлю, петлю и виток вместе, и второй раз вместе. И так вяжу столбики с накидом. Вот я вяжу за 2 дольки. Немножко неудобно будет до конца ряда. Здесь, соответственно, тоже, включая первый подъемный волшебный, будет 24 столбика с накидом. И вот я провязала ряд из столбиков с накидом. Да, дальше, если хотите, можно какой-то другой выбрать узор, а можно снова связать вот эту же вот ажурную косу. Теперь смотрите, как обещала, расскажу, в чем разница между двумя вот этими элементами. Хотя с виду они абсолютно одинаковы на моем желтом образце. Вот первый элемент я вязала так, как я вам показала сейчас в этом видео. А второй элемент, вот мне кажется, он смотрится аккуратнее. Видите, первый он рыхлый. Вот он вот здесь вот видите, и тянется вот эта петля, и добавляет какой-то рыхлости, какой-то, ну, небрежности, что ли, этому узору. А здесь все намного стройнее. А все потому, что я чуть-чуть изменила способ вкалывания во втором элементе. Итак, смотрите, я чуть-чуть покажу, как он вязался. Здесь опять-таки начинается все точно так же. Воздушная петля подъема, поворот. И сначала 5 соединительных петель за дальнюю дужку. Раз, два, 3, 4, 5. Воздушная петля подъема, поворот. 5 соединительных петель с накидом за дальнюю дужку в обратную сторону. 2, 3, 4, 5. И дальше начнется ажурный элемент листика. И вот здесь вот я немножко поменяла во втором образце способ вкалывания крючка. Тоже делаю волшебный подъемный столбик, вкалываю крючок за дальнюю дужку, но помимо дальней дужки я подхватываю еще и вот эту перемычку. Здесь, может быть, мне не удастся подхватить, а может, и удастся. Вывожу петлю, петлю и виток вместе и снова вместе. Дальше полустолбик. И вот, смотрите, я вкалываю за дальнюю дужку и вот перемычку подхватываю сзади. И делаю полустолбик с накидом. То есть так вот узор не такой рыхлый становится. Опять воздушная петля, и там, где соединительная петля, точно так же. За дальнюю дужку и вот перемычку. То есть за 2 ниточки получается. И делаю соединительную петлю. Дальше сцепка в нижний ряд.
Раз, два, три, 4, 5, 6. Ну и работаю так снова и снова, если мне нужен второй такой образец. Да? Так что напишите, какой из этих вариантов вам нравится больше, первый или второй, или для вас они вообще абсолютно одинаковые, оба, и не стоит тут заморачиваться с местом вкалывания, чтобы сделать этот узор чуть менее рыхлым, чуть более таким стабильным. Надеюсь, что вам понравилось данное видео. Заранее спасибо за ваши лайки. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Спасибо за внимание. Пока-пока.